Времен был к тому, что практически единовластно, ну не единолаз, но практически как говорится, поддержали, избрали. Спасибо вам большое. Мне остается только в ответ пообещать вам то, что я максимум выложусь, максимум, что от меня зависит, что разумных реальных моих возможностях сделать так, чтобы наша Донецкая областная организация была на нормальном рабочем уровне, где скажем так, каждый не просто, что он чистится, а чтобы у него в душе, что, как говорится, ну, гордость, не гордость, папа звучит, но то, что областная наша Донецкая организация, чтобы жила и жила и работала так, как получится. Поэтому я приложу максимум, я очень закончил, спасибо, максимум усилий, но при этом я сразу хочу маленький-маленький подметить. Если кто-то думает, что Константин Владимирович обещает работать так хорошо, а нам будет от этого спокойно весело, ну, вот здесь, наверное, может быть совокупность какой-то связки альпинистов, да? Чем сильнее и тяжелее буду работать мне, и чем больше я работать буду, тем тяжелее буду вам. Так что в какой-то степени избрали, и как мы это посторонние, да, это логично. Бачил, ну, что брали очень Поэтому, уважаемые руководители, вперед к работе, Новый год впереди. Следующим моим пунктом хочу поздравить всех с наступающим Новым годом, пожелать всем вам и вашим семьям прежде всего здоровья. Все остальное это такое дело. Вот. Ну а потом любви, счастья, знаете, как говорится, положительных эмоций. Ну и, раз мы уже здесь в основном ради, партийных успехов. А это второе.